Данюша, я твой бешеный кабанчик. Прости, что у меня такой странный голос, и я немного потолстел. Ой, я просто сегодня хочу зайти к Диме в пельменную. О, тут Красти Крабс. Ой, что тут интересно? О, интересно. Так, все, Дима, открывай пельмень, быстрее. Быстрее, Дима, я жду. Буль, привет, кабан. Вот что тут камера. Буль. Что ты хотел? Ой, я хочу зайти в твою пельменную. Ладно, заходи. Быстрей. Ой, хорошо. Ой, ну что, Дима, показывай, что у тебя. У меня тут все просто. Вот мой стол. Я тут полицию вызываю. Сюда документики. Ой, можно я залезу? Ой, я упал. Ой, что это? Ой, ты что такое? Ты что заорал? Что на меня тут? Он мне сейчас тут все испортит. О, стреляй в него, быстрей. Папуль, получи из пушки. Ой, где-то я уже видел эту пушку. Папуль, ты где? Получи, говорил, получи. О, отойду лучше. У меня есть идея. Сейчас я прогоню отсюда этого орла-вредителя. Получай, бабахай. Ой, вы! Я вообще-то великий орел. Вы меня очень сильно разозлили. Смотри, Димка, видишь эту карту? Это твоя жалкая пельменная. А вот это мой великий Красти Крабс. Я вот так сделаю с той пельменной. Бабах, ее взорву. Ха-ха-ха. Ну все, Димон, пока. Ха. О, кажется, что-то плохое. Сейчас я ему покажу. Сейчас я устрою ему Красти Крабса. Ну что, Дима, выходи, орел. Ты попал в мой Красти Крабс. Вот на тебя, моих слуг. Тар. Ты кто такой вообще? Получай ложкой. Уходи отсюда. За мою пельменью. Теперь ты. Получай. Ой! Кто следующий? Меня не сможешь победить, я Трамп. Уходи отсюда. Руки ударил. Получай, бобер. Ах ты! Ну тогда сразись со мной. Это еще не все. Получай колбаской. Сейчас ложкой тебе. Ай, ты чего ложкой дерешься? Суператака! Теперь тебе меня не победить. Я теперь очень сильный. Сейчас я тебя выиграю, в общем. О, Дима, я тебя спасу. Я лечу на помощь. Я съел гороховый супчик. О, Дима, я тебя спас. Мы победили. Спасибо, кабанчик, ты мне помог. Теперь пора бежать. Побежали. Быстрее, сейчас все тут взорвется. Убегаем. Все, заходим в мою пельменную. Кабанчик, ты молодец, ты меня спас. Да, я хороший кабанчик. Вы! Ой! Хорошо, что мне кит мой помог. Еще и с днем рождения, мама.